Ребят, что за птица такая прилетела на участок? Смотрите. Какой-то детеныш. Похож на чайку, по-моему. Не боится такой. Лапки, видите, перепонки. Что за птица это, зверь? Ты кто такой, голубь? Ёпта. О, у тебя что-то с ногой. Ну ёпты. Что тебе рыбы принести? Ага, хромает. Сейчас приехал с рыбалки, принесу ему рыбки поесть. 100 пудов чайка.